как было много тех героев, чьи неизвестные имена. Навеки их взяла с собой свой край неведомый — война. Они сажают беззаветно под трон последней берегли. Их имена приносят ветру, печальным ветром той войны. Повод слышны на поле боя через десятки мирных лет. Прикрой меня, прикрой, Коля! И вспыхнет вдруг ракеты свет. А Коля в этом тихом поле лежит, не встанет никогда. Лишь горький ветер нам по волю напомнит страшные года. Сегодня мало кто заплачет, придя к могилам той войны. Но это все-таки не значит, что позабыли Колю мы. Мы помним это горе. Осталась в памяти война, и русская в одно поле приносит ветром